Каждый вечер тысячи детей слушают сказки о прекрасных принцессах. А что, если принц на всех один? Один на всех. На всех один. Один на всех. На всех один. В некотором царстве, в некотором государстве жили король с королевой. И была у них принцесса. И, как и все родители, король с королевой желали ей найти настоящего принца. Красавицу в самых неожиданных местах. Он искал ее очень-очень-очень долго. И, наконец, в этом сказочном саду, среди цветов, он увидел спящую красавицу. Она лежала там, но была так прекрасна, что королевич не мог оторвать от нее глаз. Он наклонился над ней и поцеловал. На чем мы там остановились? Там. Подожди! Я для тебя приготовила. Спасибо. Я вернусь. Принцесс было много, но какая из них настоящая? Девушка говорила, это она. Но принц был не дурак и решил это проверить. Принцесса! Принцесса! Принц танцевал с красавицей. Танцевал, танцевал и немного устал. Дедушка, что дальше? А дальше. Золушка убежала. Но потеряла туфельку. И теперь принц ее может найти. Принц так торопился на свадьбу и очень-очень нервничал. Еще бы, ведь ему досталась самая красивая принцесса королевства. Простите.
здесь! Согласна ли ты, принцесса, выйти замуж за этого принца? Я согласна. Согласен ли ты? Да. Что ж, объявляю вас мужем и женой. Искал принц Золушку по всему королевству. Искал и очень хотел ее найти. Пришла пора узнать, настоящая ли принцесса ночевала у него в замке. Или самозванка. Принц захотел проверить лично. Принцесса, что с тобой? I've never been in love like this before. Love is blind. I do adore you. Слава богу, ты настоящая. На! Принц встречался со всеми девушками и мерил туфельки. И вот, наконец, он нашел Золушку. Золушка! Милая! Наконец-то я тебя нашел! Сказки о прекрасных принцессах рассказаны. Детки уснули сладким-пресладким сном. И наш принц на закате дня возвращается в свой сказочный дом, где его ждем, любимая жена. Милый, опять ты задержался. Прости, милый, но я так устал. Пирожки? Бабушка ты? Я сама. Вкусно? Угу. Да у нас утки. Какие утки? И жили они долго. Долго и счастливо.